Дітей залишилися без батьків, без матері. І я пропоную пам'ять та люди страшних день вшанувати в хвилину волосами. Прошу його. В голову Бориспольской міськой организации ветеранов Украины депутата міської рады Анатолия Константиновича Мне хотелось бы именно вспомнить все то, что стояло 70 лет назад. Да, это очень, я говорят, сумна дата, потому что это началась Великая Отечественная война. Война, которая унесла миллионы людей из нашей жизни. А сколько их еще осталось безвестных. То есть те герои, которые погибли на фронтах войны, и семьи не знают. Их еще не нашли, они без вести пропавшие. В том числе это показывает пример наш Бориспольский, сколько без вести пропавших нашли воинов, которые именно похоронены были в городе. А это трагедия для семьи, для поколения, когда... Ну, говорит, не похоронен последний солдат, война еще не закончилась. Есть такое у нас э, послесловие. Значит, мне хотелось бы напомнить, что 1 сентября 1939 года нападением гитлеровской Германии на Польшу началась Вторая мировая война. А 22 июня 1941 года, захватив к этому времени значительную часть стран Европы, а других превратив в своих сателлитов, фашистская Германия напала на Советский Союз. Одновременно с ней начали войну против нашей родины Венгрия, Италия, Румыния, а вскоре и Финляндия. Анализируя историю Великой Отечественной войны и особенно неудачный период ее начала, историки задают себе вопрос, как могло случиться, что такая могучая страна, как Советский Союз, не могла устоять в первый период войны перед фашистской э, навалой. К сожалению, наряду с честными исследователями, ныне мы нередко видим, в том числе и в нашей Украине, лжеисториков, которые стремятся весь советский период, в том числе и историю Великой Отечественной войны, представить в извращенном, негативном виде, имея целью одурманить младшее поколение, посеять в его душах неуважительное, а то и презрительное отношение к убеленным сединой воинам-победителям. Значить, Анатолій Каціону все правильно сказав про неудачі е, нашої е, наших держави на перших етапах війни. Але він одну неправильно оговорочку зробив, що говорить, не було, що за художні вимогли, що розвідка наша не дала даних. Це е, вибрати, культури, комусь вигодно таке зробити зараз. Справа в тому, що по указу Леніна і Чержинського, єдине, де не були знищені старі списи. до затем нашей новой мебели Значит, 70% разведки спецслужб, цар, царских спецслужб осталось у нас на службе. Потому что, как мы говорим, что пехотинцев можно за пів приготовить, подготовить. Летчика треба роки три готовить, чтобы он нормальный. То разведчика не 5 и не десять лет треба готовить. Это очень долго. Понимаете, ставка Министерства обороны тогда была на кавалерии Uh -huh. Недооценивали в тот момент, что граница перешла намного на запад. Старую границу демонтировали, сняли вооружение, новую еще не поставили. Все запасы стратегические были сосредоточены в западных регионах Украины, Белоруссии. Поэтому мы оказались в таком положении в начале войны.